был городом слабо развитым промышленным отношении, малонаселенным городом, городом, площадь которого была очень незначительна, доходила до улицы Садовой, скажем так, сегодняшнего городского парка и от Соборной площади. И вдруг Екатеринослав начинает расти в 80-е годы сказочно и очень быстро. В 80-е годы 19-го столетия начались разработки промышленные, железные руды на Криворожье, это на западе Екатеринославской губернии, в каменного угля Донбассе и марганцевой руды в, южных регионах, в южном регионе Екатеринославской губернии. И Екатеринослав, оказавшийся в центре между этими регионами промышленными, железорудным, каменноугольным и марганцевым, оказался в центре всех событий. Уже к началу 20-го столетия, как указал уже губернатор Святополк Мирский, кроме хлеба вывозится еще и железная руда и металл. Произошло становление э, индустриализация этого края. По линии Екатерининской железной дороги началось строительство э, крупнейших металлургических заводов. Наступного года после пуску железной дороги и э, прокладывания э, Кайдайской э, гилки железницы, которая проходит яка за моей спиной. Товариство Криворізьких Залізних Руд, співвласником якого був Олександр Миколайович Поля, а основний капітал був французький, продало свою ділянку, яку вона купила у місті Катеринослава під спорудження металургійного заводу. Но на строительство этого завода, как оказалось, у Брянского общества денег не хватало. Сведения об этом получили мы совершенно недавно, потому что все время считалось, что именно на российские как бы, деньги, на русские деньги был построен этот завод. И вот 51% акций для строительства этого завода денежных средств было найдено именно в Париже. Товариство, додатково Брянское товариство придбало у міста еще несколько десятков десятин земли. І в 1885 році почало будівництво тут першого в регіоні великого металургійного заводу за нашою спиною. Колишня ну власне сучасна площа прохідної. З старим корпусом заводу управління, яке було споруджено ще у 1880-х роках. На сьогодні це одна з найстаріших і одна з небагатьох збережених безпосередньо на заводі будов від його першого від перших часів його існування. Слідуючим таким крупним заводом по лінії Екатерининської железної дороги, построєним уже на бельгійські і французькі капітали, був, находящийся в Екатеринославському, їзді. тоді, дай катерінославське губернія завод. в нынешнем, и тогда, и сегодня в селе Каменском, это Днепровский металлургический нынешний комбинат, а тогда завод. Когда он опубликовал уже через несколько лет свои первые отчеты в 1893-1994 годах, то на биржах Европы и в Париже, и в Брюсселе, и в Лондоне, и в Берлине, прочитав эти отчеты, в общем создался ажиотаж. И завод это давал от 20 до 40% дохода на основной капитал. Это было для европейских, да и для российских имперских предприятий сказочным, в общем-то, богатством. И когда эти результаты стали известны широко на европейских биржах, сюда хлынули масса бельгийцев. Почти каждый день Екатеринослав приезжали иностранцы. Это были французы и бельгийцы в первую очередь, комфортабельный поезд за 64 часа из Брюсселя, привозил сюда людей, которых здесь встречали, которые здесь устраивали, э, людей, которые говорили на французском языке тогда, были достаточно большое количество переводчиков, они привозили с собой свои семьи, своих детей. Когда прошла первая перепись населения э, Российской империи, Екатерина в Екатеринославе население за это десятилетие увеличилось два с половиной раза. Инвестиции – это не только властные деньги, а и наземные инвестиции – это еще и персонал, который завозили сюда, работать на больших предприятиях. Це окремі підприємці, які приїздили сюди зі своїм стартовим капіталом і починали працювати самостійно. Це досить багато людей, які приїздили у справах бізнесу, тобто у торгівельних справах, у справах закупок, у справах ревізій. Це постійні клопоти із громадянами трьох країн Бельгії, Німеччини та Франції. Всі три основних консульства, які існували у місті. Це не класичні консульства, які ми звикли бачити зараз. Тобто цих людей ніхто не призначав спеціально в дипломатичному відомстві. Це люди, які вже працювали тут або як інженери, або як підприємці, або як керівники великих підприємств. Виникнення цих консульств дійсно першочергово було пов'язане з обсягами іноземних інвестицій в нашому місті. Общество братьев Шадуар, построив первый завод в 1890 году, на этом не остановилось. И строительство второго завода на левой стороне реки Днепр уже было в Нижней Днепровске. Это была крупнейшая станция тогда, железнодорожная. Это был завод, который получил также название Шадуар, но он был с буквой Б. То есть А первый Шадуар, Шадуар Б это был второй завод. Когда-то это был пустырь. Но к концу уже 19 века на этом, заводе, на этом пустыре, крупно, который стал крупным железнодорожным в общем -то, узлом, вырос огромный поселок, где было огромное количество заводов. И трубопрокатные, и железоделательные, и сталилитейные заводы. И эти все заводы с огромными доменными печами, с трубами тогда поражали в -то, представление людей о том и, и периоде, и той территории руководителями этого завода, естественно, были бельгийцы, иностранцы, портреты их тоже вот сохранились, и Ламберт, и Женом. вот очень прекрасные портреты людей, которые возглавляли производство на этих заводах. Завод отмечал постоянно свои юбилеи, десятилетия, двадцатилетия заводов. собирались рабочие, красиво одевались, фотографировались. Завод дал много рабочих мест нашему городу, и эти предприятия, нужно сказать, что все платили в пользу города налоги и что, в общем-то, дала возможность увеличиться городской кассе почти дорасти до начала 19-20 века уже до миллионного бюджета. И нужно еще сказать, что все эти практически новые заводы строились по чертежам европейских э, инженеров. Э, чертежи эти привозились Екатеринослав, приезжали сюда инженеры, э, технические и слабые, э, э, такие рабочие там Росио котлована все остальные там работы проводились местными рабочими. Оборудование до да, цехов этих уже производилось непосредственно уже иностранными специалистами. Затем они уезжали, оставались здесь инженеры, которые продолжали работать, обучать местных рабочих. И, конечно, самое главное, что все эти заводы и все эти предприятия дали тысячи рабочих мест. Появляются новые слободки, город начинает развиваться, и эту площадь нужно было как-то создать средства передвижения. Екатеринослав был фактически вторым городом в Украине, где после Киевского был построен именно электрический трамвай. И этот электрический трамвай э, торжественно открылся в 1897 году. Трамвайная линия от вокзала до Соборной площади, которая была, работает до сегодняшнего дня. Это у меня за спиной все, что осталось от одного из самых бельгийских предприятий в городе, акционерного товариства «Катеринославский трамвай» – депо. 1898 року Ітерославська городська дума право заключає договор з центральним електричним обществом. Майже одночасно із спорудженням цього будинку поряд з ним було споруджено комплекс електростанції Центрального електричного товариства Французької. І, власне, цей до прибутковий будинок став резиденцією дирекції електростанції квартирами її службовців, хоча він безпосередньо до неї не належав. Про це у нас постійно забувають, пишучи історію наших електромереж. Але перша електростанція була не міською, вона була приватною. Это было 450 электрических фонарей, и, как тогда писали журналисты, что Екатеринослав в осветительном отношении э, один из первых городов в общем -то, э, э, империи, поскольку здесь освещается электричеством не только центральная часть города, но и ее окраины. Екатеринослав, к сожалению, но для этого была причина, в отличие, скажем так, от Харькова, э, Киева, Одессы, э, не стал финансовым центром Украины в то время. И причина это объясняется, опять же, в иностранных капиталах. Центром такого финансового капитала для Екатеринославской губернии была Брюссельская биржа. На территории Украины из 117 бельгийских предприятий, которые были созданы в империи, 58 их было создано именно на территории Украины. И из них 48 было создано в Екатеринославской губернии, что говорит о том, что это был действительно крупнейший промышленный центр, слава о котором повсюду слышна. мне как профессиональному историку, как бы вот эта тема иностранных инвестиций, которая была негласна, но все же запрещена для изучения в советское время, вот, открыла совершенно новую страницу вот этой индустриализации, которая сделала наш регион одним из известных горно-промышленных, заводских, металлургических центров не только Российской империи, Украины, но и Европы.